Мы будем Дуже долго. Якщо у вас есть вопросы, задайте, пожалуйста. У меня вопрос к проектному институту. Значит, тут уже было сказано, что в седьмом году был сделан городским советом. И было заявлено, что можно было и не соблюдать положение генерального плана. Подтвердите, ну как фахивцы, что согласно того закона, который был на тот момент, на 2007 год, который действовал до 2011 года, нормы позволяли, местобудивные нормы позволяли нарушить генеральный план и выделить земельный участок, где не, это не предусматривалось генеральным планом. Вот вы как институт подтвердите, что городской совет имел это право сделать, нарушение положения генплана. получили исходные данные от э, инвестора от э, украинской Минской рады и есть договор аренды земельной участки под многоэтажный дом мы не можем его не учитывать как и не учитывать мы не можем усадебную застройку я ну закон или нет но ну, скажите имели они законное право отвести земельный участок что эта территория принадлежит Украинской Минской Раде. То есть Это... нарушение генплана? А нет, она не в нарушении. Это э, сложившаяся градостроительная документация. И когда Это разрабатывается э, новая градостроительная документация, она уточняет положение предыдущего генерального плана. Согласно вот закону. Подождите, на седьмой год? Был генплан, который, кстати, здесь нету. Вот вы должны на основании задания уточнить в детальном, ну, плане, ну, более это чины генплан. Вы даже не выставили его генплан чины. Вы Мы выставили проект. Мы рассматриваем генеральный план 2004 года. Мы рассматриваем детальный план территории 2015. Какие Здесь очень много говорилось о, о новой нейкартографической основе. Так вот, когда нам поступает исходная информация, мы как бы уточняем картографическую основу, которая у нас есть. И нам поступило а, материалы аренды земли с координатами, мы их нанесли на нашу съемку. Соответственно, мы не имеем права игнорировать территорию, которая принадлежит преводе... Простите, пожалуйста, я, не, я имею отрывок. Я как бы не имею претензий к институту, что он принял согласно сейчас нынешним затокодам, потому что там выделено, я хочу у вас как специалистов спросить, потому что я читал тот закон, который действует до 2011 года. Там четко указана нормах. Місцева рада відводить земельные ділянки відповідности до положень генерального плана, Место документации там зеленая зона, там, там для чего цвета разные в генплане. Для чего это? Это ж функциональные зоны обозначается. Там нету оранжевого цвета, там зеленый цвет нарисован. Там зеленый цвет нарисован. Функциональный это. Поводитися до фактом, я хочу звернути вашу увагу, що е, рішення е, 20-ї сесії п'ятого скликання від 7 грудня 2007 року, згідно якого затверджувався проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, і який мав у собі погодження всіх органів влади є чинним. І він не оскаржений і говорити про те, що цей документ є незаконним. Ми не можемо. Тому що цей документ є чинним на сьогодні. Простіть, пожалуйста, у нас погоджені всі получили. Кольцева дорога. То давайте знісім є генплан. Дорога так, кольцева дорога всі погодження вні Сьогодні це кільцева дорога не стосується нашого. Дитя. Так же саме получили погодження.